У нас сегодня намечаются дружеские посиделки. С утра всей толпой, всеми соседями чистили снег. Очень много намело. Вот мы всей толпой утром чистили и решили вечером собраться на шашлыки. Сделали тут гирлянды, включили. Замотали стрейч-пленкой. Чтобы ветерок не дул. Сейчас будем сидеть. Замотали. Снег нам не задует. Стол накроем. Мангал уже горит. Красота будет. Тандыр сделаем, картошечку.